привет, с вами Анна Кор. Я долго думала, какой же видос снять, посвященный Новому году. И как видите, я придумала. Я тот человек, который украшает весь дом и ставит елку в последний момент. Как вы догадались, мы с вами будем сегодня ставить и наряжать елку к Новому году. Давайте начнем. Happy New Year, Happy New Year, may we all have a vision now and then. Вот, ребята, это у меня вот такая вот елочка в расправленном виде. Мы сейчас ее будем собирать. Такая елочка у меня получилась. Вот она такая серебристая у меня. Я думаю, на эту елочку можно будет повесить много шариков. Это была мишура, это была минутка мишуры. Ладно. Я думаю, мишуру я не буду вешать, потому что эта елочка и так серебристая, а мишура будет лишней, наверное. У меня есть вот такие вот игрушки. Тут их так много. Такие вот большие, я думаю, я повешу их вниз. Еще такая же розовенькая. Вот, смотрите, у меня еще есть такая вот елочка. Вот. У меня будет елочка на елочке. Еще у меня есть вот такие вот маленькие шарики. Вот такие. Я думаю, их повешу на любое пустое место. В этом году у меня будет елочка со сплошными шариками. Чтобы елка сделать немного снега, я использую синтепон. Обычно синтепон. Чтобы синтепон не разваливался, я добавляю вот такую вот мишуру. Так вот у нас получилось. И на этот снег я кладу вот такого вот Деда Мороза. Чтобы ему было не скучно, я кладу еще и елочку. Если у вас дома есть маленькая елочка, и вы думаете, что ее срок службы вышел, она стала уже не такой красивой, как раньше, и пора ее выбросить, не спешите с этим, выбросить можно всегда. Если ваша елочка немного помялась, то попробуйте ее ветви немного выпрямить. Затем ее можно как-нибудь украсить мишурой, разнообразными бусами, гирляндами или шариками. Для своей елочки я решила использовать золотую и серебряную мишуру. Начинаем накручивать мишуру снизу на ствол, плавно переходя на ветви, и обматываем елочку мишурой по кругу. Когда мы уже украсили елочку мишурой, можно повесить маленькие шарики. Я еще захотела повесить на елочку маленького розовенького цыпленка. Вот такая елочка у меня получилась. И на это пустое место можно будет положить подарки родным. Чтобы елочка была красивее, я решила надеть на нее гирлянду. Сейчас наступает самый долгожданный момент детей. Давайте посчитаем. Раз, два, три. Елочка, гори! Вот, и произошло наше чудо. Да, ребят, мы это сделали. Теперь и я готова к Новому году 2017. Не боюсь. Такая ваниза. 23 минуты. Сейчас это все придется убирать. А вам, ребята, я хочу пожелать в Новом году исполнения всех ваших желаний, счастья, здоровья вам и вашим близким. И, конечно же, удачи на Вечном фронте. Всем пока! Of a world where every man